Вам потрібно це знати це цікаво. Путіна викрили у блюзмірстві ну, або лицемірстві, якщо вам про щось говорять ці слова на саміті Ліги Арабських дозволі. Держав, котрий зараз проходить в Єгипті, зачитали листа від російського президента, де він засуджує військові дії в Ємені та призиває до мирного методу вирішення конфліктів на близькому сході. На що міністр іноземних справ Саудівської Аравії заявив, що Путін лицемір, оскільки він спонсорує війну в Сирії, і він не має права говорити про будь-який мир. действительно все внимание мира привлечено к событиям на Ближнем Востоке, потому что в битве за Йемен сошлись на самом деле силы шиитского мира во главе с Ираном и силы сунитского мира во главе с Саудовской Аравией. А Саудовская Аравия и Иран это так или иначе два крупнейших экспортера нефти. И если ситуация на Ближнем Востоке будет дестабилизироваться, то цены на черное золото могут начать расти. А это, как вы понимаете, в том числе влияет и на устойчивость нашего северного соседа и на степень его, собственно, геополитического амбициозность. Скажи мне просто людской мову: что даст то, что Ванна Путина выкрыла вот в тёмной лице это, это может быть и не даст, а вот если конфликт э, на Ближнем Востоке в Йемене э, будет усиливаться, то это может привести к самым неожиданным геополитическим последствиям. Кстати, хорошая тема для обсуждения, возможно, обсудим в течение одного из ближайших эфиров.